А что там по, по Киеву? Что там метро? Метро нормально, кстати, возобновляется Мет, уже. Да, да ладно? Да, сколько станций да. построили-то э, Слушай, за сколько... Начиная с 91-го года по сегодняшний день. 34 станции, если не ошибаюсь. 34? Да. Или 34, или 18, посмотри. Я вот этого не, вот не помню. А не, не топит, ничего, нормально все. Затопило, уже возобновили. Ага, я помню. Отстроили. А ну, загугли. Ну, впиши. Ну, впиши, сколько в Киеве, Харькове и Днепре, Днепре построили? Да зя, нет, я просто сейчас а ну. метро Киев. Угу. Алиса, метро Киева. Так и это все? Что это все? <с>... Количество станций метро строится э, по соотношению к населению. <с>... Количество? Раз, два, три, четыре, четыре ветки. Ну <с>... я понял. <къех> ну всякое бывает. Какое население Киева? Ну да, ладно, бог с ним. Ну, четыре ветки. таких. Какое население Киева? Четыре ветки. Ты знаешь, что, ты знаешь, что метро строится... какие станции последние? Он может сказать? слушай, посмотри, и последний, если не ошибаюсь. Червоний. Черниговская. <laughs> не вижу. <laughs> что, что ты не видишь? Мне кажется, ты врешь. Я... Мне кажется, ты врешь. Давай я тебе прочту станции, которые были построены после распада Советского Союза. Нет, за... А, за 30 лет вы построили сколько станций? Сейчас я отвечу.

Слушай, а такой вопрос ну по поводу, такой вопрос по поводу э, метро в Екатеринбурге. Вот смотри, есть город Харьков, а есть дважды по территории больше город Екатеринбург. Можешь мне подсказать, почему в городе Харьков метро строят и станции метро в трижды больше, чем в городе Екатеринбург? Это в Харькове, когда строили? -то? По сегодняшний день строится станция. По да, да. Ага. расскажи мне, пожалуйста, почему Екатеринбург. А, а, давай по, по, как Алиса. Метро Харьков. Сколько станций метро в Харькове? А ну? Давай. Метро Харькова. Я за ты тоже. Сколько станций? Ну, это все советское. Ты понимаешь, что это все советское? 30 станций, это не советское. Это советское давай, все. Давай посмотрим, Союз давай, давай посмотрим Советский Союз посмотрим. Советский Союз. И больше не. И вагончики у вас ЕЖ. Смотрим, когда еже, станции. Еже, еже, 3. станции. И, еже, 3 Читаем, И, да. читаем сколько И, боже, станций. Ничего. То, что Советский Союз тебе хуя. Один... У Советский Союз построил? Иван, читай. И больше ты не, не за 30 лет не увидел. Иван, а теперь читаем, сколько станций построили в Харькове после распада Советского Союза. Вы... Сейчас, подожди, вы... э -э, найду тебе информацию. Давай, Давай, так, Давай вы... сколько станций, если 20 построили в Киеве, сколько да. в Харькове построили, С... кроме как Советский Союз. Смотрим. Что у вас, кроме как Советский Союз, не построил? Больше ничего нет. Вы... Кроме как Советский Союз вам ничего не дал. А вы его разрушаете. Вы даже уже храмы рушите, которые в 900 году построены. И ты мне рассказывать, что что-то вы там построили. Вы все продали, распилили. Раз, два, три, И четыре, нет, пять, нету. шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать. двенадцать. Тринадцать станций в Харькове построили. А теперь вопрос. Как два? С какой? Начиная, с какого? Начиная с девяносто первого года? -го года 13 станций построила. А теперь мой вопрос. Город Харьков. Смотрим население. Харьков население. В городе Харьков проживает миллион четыреста двадцать тысяч человек. В городе Екатеринбург. Екатеринбург население. Смотрим. В городе Екатеринбург проживает 1 миллион триста один миллион пятьсот тридцать шесть тысяч человек. Теперь смотрим, какая длина города Харьков. Гор Харьков. Алексейская... Э, Харьков. Героев труда. Так. Сейчас, погоди. Смотри, размер Харькова 310 квадратных километров. А теперь смотрим площадь... А я тебе скажу, ты... Площадь города Харькова... Екатеринбург. А теперь см... смотришь внимательно. Вот, 30 станций метро в городе Харьков. 310 квадратных километров. Население 1 миллион 420 тысяч человек. Город Екатеринбург Подожди, 1120 квадратных метров площадь города. Вот. Население полтора миллиона, а станции 11. А подскажи мне, пожалуйста, почему в Харькове, город, который в трижды меньше, в Харькове в трижды больше станции метро? А потому что это Советский Союз тебе дал. Советский Союз построил 17 станций метро. А вот уже при Украине в Харькове построили... Хорошо, смотри, пускай. Это Советский Союз дал. А почему в Екатеринбурге при России станции метро не построили? Станции не построили. Еще раз я задаю вопрос. Почему при России в Екатеринбурге не построили метро? Станция станции не построена mm. ни одной. И еще раз я говорю, 13 станций метро после распада Советского Союза было построено в городе Харьков. Но я же тебе задаю вопрос, почему в Украине, в Харькове за 30 лет сумели построить 13 станций метро, а у вас в Екатеринбурге, в городе, по населению больше, по площади города больше, не построили ни одной станции или построили там 4 или сколько станций? Почему? Ты мне давай. Объяви, Я вопрос тебе еще раз задаю. Почему в Харькове, в городе, который в трижды меньше по площади, станций, больше, чем в Екатеринбурге, который в трижды больше? больше? Вопрос-ответ. Я тебе не говорил про Екатеринбург. Я -ответ. тебе задаю... Ну, слушай, смотри. Ты начал мне врать о том, что в Киеве не строится метро. Когда я тебе... Ответил, сколько станций метро было построено, назвал тебе все станции, ты начал смеяться с количеством станций, которые были построены. Хотя я тебе ответил, что количество станций зависит от количества населения. Вот, ты начал смеяться. Мы продолжили с тобой тему, и я тебе задал простой вопрос. И сравнил два города, город Харьков и город Екатеринбург. И тут ты взял и внезапно затроил. А что случилось? А ну-ка, расскажи мне, сколько станций построили в Киеве? В, Ки... в Киеве построили. Давай еще раз, я посчитаю. Возвращаемся. Сколько станций метро построили в Киеве? И мы возвращаемся сейчас в Екатеринбург. Если ты будешь дальше эти темы сразу, потому что мне неинтересно, когда э... Пытаюсь пытаешься перевести тему. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцать, четырнадцать, пятнадцать, шестнадцать, семнадцать, восемнадцать, девятнадцать, двадцать, двадцать одна станция была построена, начиная с 1991 года. В Харькове было построено 13 станций, еще плюс в Днепре было построено, если не ошибаюсь, 6 станций, то ли семь, не помню. Еще раз последний мой вопрос, не отвечаешь, будешь в известном для тебя направлении. Почему в городе Екатеринбург не строят метро. При Российской Федерации. Вопрос Ты ответил. По Что почитать? случилось? Что у тебя там построено? Что у тебя еще построено? Почему в Екатеринбурге я не строят метро? Вместе, вместе Почему в Екатеринбурге не строят я метро? Я посмотрел, сколько построено в Харькове. Почему? Почему в Екатеринбурге 1, не строят метро? 2, 3, 4, 28, 30. Что? А Смотри. Эээ, Я же пытаюсь с тобой все-таки как-то э, обсудить вот эту тему, а ты сейчас опять об... Как это было 10 минут назад. Возвращаемся к моему вопросу. Почему Россия в идентичном городе по населению не сумела построить такое большущее количество станций метро, как Украина сумела построить в городе Харьков. Узнать, зачем он придет? Еще раз я задаю вопрос по поводу Екатеринбурга. Почему при России в Екатеринбурге не строят метро? <п%. <п%.> Давай, обоснуй, обоснуй. Сколько станций метро построили в Харькове? Ничего. Сколько всего станций метро в Харькове? Да, вон на картинке можно посмотреть. Сколь? А ну сколько? А я читать тебе что ли? Ну сколько? Ну три ветки. Сколько станций? Сколько синяя метро? Сколько станций метро? Какая на красной? Какие станции есть? Все. Общее Последние. общее количество станций метро сколько? Ты мне скажи. Общее количество станций метро в Харькове. Какая станция последняя на Красной Общее Веке? количество станций метро. Нет, ты мне скажи, какая последняя? Слушай, ты настолько что ты даже, ну, ну, даже, ты это даже не отрицаешь. Видишь, ну, типа, тебя легко. Потому что после этого вопроса, следующий будет мой вопрос. Назови последнюю станцию метро, которая была построена. В каком году? Так я не знаю. Ну, пролетарская вот здесь. Пролетарская. Давай посмотрим, в каком году она была построена. Метрополитен Харькова. Как ты я говоришь не... пролетарская, Интересно, я тебя смотрят и тебя не шкварят? Пролетарская. Я тебе могу сказать. Так, что с... В каком, каком году? Итак, пролетарская была построена в 1978 году. Вот. А, не, подожди. Она правильно, в 1978 году. Давай теперь следующую станцию. Станция, хорошо. Какая станция построена с самого последнего года? Еще раз я задаю вопрос, от которого ты уже не уйдешь. Какого Это последний года у... построена... Не перебивай. еще. Ну, типа, я тебе давал очень большущее количество возможностей, меня перебивать уже так не получится. Последний мой вопрос, если ты сейчас будешь опять. Я, я выключил тебя звук, я не слышу. Не слышу. Я выключил тебе звук, я не слышу. Не, не слышу, все, не слышу. Последний мой вопрос, если ты сейчас будешь пытаться опять включать... Назови мне год и название станции последней, открытой в городе Харьков. Давай, я жду. Там живет... интернета. Жду еще раз. Ни в каких нету. Последняя станция в Харькове. Но я жду, когда ты мне ответишь. Год и название станции. Давай. Что? Алиса. Последняя построенная станция в городе Харьков. Читай. В голос. Читай. Так. Это основание. В голос мне читай последнюю станцию, название станции, год открытия. Сейчас, подожди, стой. Так, так, так. Восемьдесят четвертый год, две тысячи четвертый, Подожди, стой. Две тысячи шестнадцатом победа говорила что при украине в харькове не строили станции метров ты говорил что все советский Но, союз построил 9, 9 станций. ты мне пожалуйста. говорил что все советский союз построил ну 9 станций из сколько сколько в итоге сколько сколько станций а, 9 сколько? из 75 -го года 30 из 9 ну так курасья. Ты ж отвечала, что все советский Союз. Да нет. А почему в Екатеринбурге не строят метро? Почему? Потому что там не нужно. А, то есть получается, город полутора миллионе, как Харьков, только в трижды больше, людям метро не нужно. Слушай. Есть разные залегания грунтов и все остальное. Там Советский Союз построил шесть станций. Ну да. А после Советского Союза, почему вы перестали строить? Говорит, это нормально. Ладно, все.